Часи пустіть. Парабаши. Всім привіт і слава Україні! Я Дмитро Антонов. І ви на моєму каналі канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Україна продовжує воювати, війна продовжується. Але про війну говорити не буду. Про неї дуже гарно говорять. Е Цивільні військові політологи, обзрівачі, дуже-дуже багато інших Вони дуже фахово розповідають, що коїться на півдні і сході України. А я про авіацію буду розповідати. Тому підписуйтесь на канал, вподобайки, коментарі, діліться цим відео обов'язково. Сьогодні буде дуже красиве відео. Зліт Потім посадка. Виконувати буде їх Євген. Зліт виконує дуже мальовничного місця. Це літо. Давно не був тут літом, і я здивувався, дуже жарко, плюс 30 градусів. Дуже-дуже багато зелені. Літають маленькі, великі літачки. Ми маленькі літачки бачили прямо на злітно на посадковій смузі, з якою і ми злітали. очередь на приехал за ним такой интересный самолетик за ним Air China и еще один будет Challenger І ще багато маленьких літашків, які літають і садяться на воду. А взимку тут багато снігу і дуже-дуже холодно. Тому таке дивовижне місце. Потім буде посадка. Посадка, я кожен раз, коли туди прилітаю, я уявляю собі, що це посадка на авіаносець. Хоча злітна посадкова смуга дуже велика, але здалеку, коли заходиш і підходиш до неї. Так вважаєте, нібито це авіаносець. І ще зйомку я веду своїми очима. Так що дивимось, що вийшло з цього всього. Режим 45 п'ять 45 Сорок 470 в утро. Лево 1014, 470, со станбай, 1014, 460 в утро. 32 часа в утро. 32 часа Справа закрыто. Слева закрыто. Две речи. Закрыты. Там ладик. В После дня, дом, за дня, с вечера. Справа 200 градусов. 38. 200 а вышка дала все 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 ходит правом разворотом на какой высоте начнем сразу 6 уберем и начнем просто не пачая с не пачаем проходит и точно так

Паж взлетаем В1 350 типа до мира постить Алюбольшой свет включил большой там Само заснято давление Режим слетный 120 Режим растет Устанавливаю Номинальный режим норма Слетный Слетный 120 в норме установлен yeah. разворот. продолжаем разворот на 150 курс.

Выпущенный норма. Термозная система. Проверена норма. Проверена норма. Система посадки. ЛС, канал 111.9. я предупреждаю, что табло не горят. Горят, не его. Месяц слева не горят. Разрешили посадку? Чуть-чуть скорость подрасти под угол где-то 7,5. Чтобы поменьше там ругались на этом. Ну уже 6 миль вообще-то. Сейчас делаем. Погасить чуть-чуть еще. 320. Отлично. Закровки 30 градусов. Закровка опускается всех главна. Можете Карту перед посадкой. Закрылки кеплет крылки. 3017. Подтвердили по вас. 3017. Посадка. Другая трес. Рабочий. Рычаг рецептор. Это 0 ПТИ. Перепуск воздух. Фары. Выполнен полностью. Посадка разрешена. Разрешена, да. Ветер Винта Кальма. Да, действительно, вот она облачность. Мелькая. Бутевая 305 у нас попутника есть. Чуть-чуть есть, да. хорошо. Высота 300 метров. заход. Подтверждаю. Высота 300. Да, там по курсу взлета такая облачность краснеется. 50 метров, скоро 270, 295 Путевая 25 Полосу наблюдаем. Наблюдаем. 200 метров, высота 265.

20, 18, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,5, 2, 1,5, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,

Два ноль АОВАЙТ. На следуем на нашу стоянку, 400 посадки. Читаем

Погреб это к Отключены. Ру. Альт -оф. Обратный. Отключены. Рулежный. Ответчик. Альт-офф. Закрыл киндерцептор. О, братным. Вентилятор отразом. Отключены. Тревер. Пикирование. Выполни. Вот работали на пикировать. лишь любители авиации сверху довольно большая ну, количество сегодня. недели какой? Суббота? Да, суббота. Тут споттеры это очень популярная тема. Да, да, да. Я там сверху ходил, там такие дедушки такие лет под 70-80. Японские? Японские. <laughs> Вы у вас подписчики есть в Японии? Я, никто не приставал. Очень культурные. А, я понял. Да, они не, не могут себе позволить такую наглость приставать. Да-да-да. Ну да, да. и все стоят. Фиксируют. Ну хоть махните. Да Какой дождь идет? Ты видишь окошко, окошко все в точечку. Сингапур Airlines. Сейчас в отеле унитаз, блядь, с подогревом. Вот будут рады эти подписчики услышать такое. Вот специально оставлю. Юра, тебе подогрев больше нравится или массаж? подогрев вместо того чтобы следить за маслом он про подогрев был на ладно топливо не будем лишнее брать на нашей стоянке как Юра сказал, так и возьмем. Может моторы выкидываем. А уже приехали, вот стоянка слева. 105 Дмитрий Викторович? 105, ну я 104. Ну 104, да, давай, Евгений. А то, что я так прикинул, прикинул, там оно то на то выходит, поэтому танкир танкировать не надо. Там дороже топливо, но на таком коротком... В общем... Получается, что то на то и выходит. Короче, 104. Да, 104, короче. будут в два притопа, три прихлопа. Uh, ground 1 express 503, request one check. the 503, runway 3, window 18, and 5. Well, that's it, that, uh, thanks, 503. Выключи, тягу, тягу, выключи. Показывает влево, влево, влево. Еще влево. Ага, и теперь на него. Ага, тоже влево. Все, теперь всех вижу. Всех видишь. О, тик. Чуть-чуть сейчас хвостик занесем. Да, Ровно, правильно? Пока ровно. самолет. Постоянно сейчас выключаем два. потребителей, которые здесь включают. Выключаем потребителя. Выключаем. Выключил. Готов справа. Слева. Готов? Вроде Струна к выключению. Ждем управления и надо выключаться. 0140 выключение будет. Принял. Управление выключено, выключено. Генератор, генератор, генератор с борта. Генератор снят из борта. Двигатели охлаждены, выключаемся. я маяк выключаю. Становлен. Экипаж проводим послеполетный разбор. Замечания проводим от части экипажа у радиста. Нет замечаний. Лежание нет Справа не замечает. Справа Давайте Примета... остаток топлива остаток. и... Остаток топлива 23 тонны. 23 тонны. Хорошо. Штурман с параметрами. Э, замечаний нет. Слава Збройным Силам Украины. Слава Украине. И смерть клятым врагам. А у нас обовязково далее буде. Так що не перемикаємось. До побачення.